Процесс реставрации камина после 20 лет использования. Короб практически пришел в негодность, и мы делаем новый. Это старый материал, фольгированный роквелл, из чего это он был раньше сделан. Но теперь такие материалы уже не используют. Фольга, видим, как почернело все. Но целое, и сам утеплитель тоже целый, приклеен был. Итак, теперь после обшивания суперизолом штукатурим 2 слоя. После первого слоя штукатурки крепим сетку и вторым слоем сетку закрываем. После высыхает штукатурка и наносим декоративную штукатурку. Называется это шуба. Декор делается валиком, готовая продается